Продолжаю переться к озеру. С левой стороны там. О, лосиха. Вон пошла, красивая. Доброго времени суток всем. Я сегодня впервые за долгое время отправился в лес. Целую зиму практически я не посещал его. Не было времени. Вот здесь раньше был ров. Посмотрите моих прошлых видео. Здесь я снимал красивую водичку. Подснежников у нас еще нету. Очень сухая зима была. Бесснежная. И видите, что творится. Все очень сухо. Я не знаю, какое будет лето. Это пугает на самом деле, очень сильно пугает. Воды вообще нет, ни подснежников, ничего. Как радуется солнышку птички. Прислушайтесь. Сегодня 22 марта. Я решил пойти нестандартным путем, как обычно прогуливаюсь. Как раз клещей собирать. Может быть, покажу вам. О, уже сидит, смотрите, на ноге. Вот он, зараза. Вот он, гадость. Сбрасываем. Здесь ров в самой широкой части его получается. Там справа у нас получается 3 березки. Да, это все разрыли кабаны. Как на Мануевом болоте, когда я зимой снимал. Вот. Следов куча кабаньих. Хотел по дорогам пойти, но не получилось. Как здесь красиво. Я иду прямо по тропе кабаней. Вот здесь они рылись. И вот прямо в русле этого озерца. О, лосиный след, смотрите. Вот он, лосяка ходил. Гадости, клещи эти. Прикольно гулять там, где была раньше вода. Сейчас уже сухо и просто земля и грязь. Остатки снега и всего остального. Я поднимусь вон туда на бугор, там покажу, почему называется 3 березки. Это с детства наше место, где мы катались раньше на санях. Поднимаюсь сейчас на гору. Вот они, знаменитые 3 березки. Только что снял еще одного клеща с себя, что успел заметить. Ну а что не успел, то уже, я думаю, потом принесу домой. Вот такой был бугор. Раньше здесь очень классно катались на санках зимой. Особенно вот по этой дорожке здесь. Вон еще пакеты валяются. Но люди гадят, что сделаешь. И вот они, эти 3 березки. Красавицы. Еще живые. Я давно здесь уже не был. Сколько здесь времени пошло. Детство на этом холме. Тут дальше не пойду, опасно, клещи. Вообще хотел по дорожке прогуляться, но, увы, о, бабочка. Вышел я с 3 березок прямо напрямую. Вот этот вот путь, вот эта вот вся поляна, это же я здесь по осени грибы собирал. Снимал видео, у меня там с Лешим было видео. Ну вот типа трещит, пугает меня. Очень красиво здесь вообще прямо. Двигаемся дальше. Сегодня хочу костер еще посидеть у костра, пожарить тушенку, приготовить. Давно уже этого не делал, потому что скоро в Беларуси уже начнут ограничения в лес вести. Суховато в лесу. Вот идешь, прям влаги очень мало на самом деле. Иду по дороге, здесь была дорога раньше. Ну как дорога, у нас пахоть делают противопожарную. И вот люди потом ее стаптывают и заезжают машинами. Получаются такие тропы лесные.
Пока клещей на себе не обнаружил. А нет, сидит опять красавец. Вот он, на ноге. Я все свернул с дороги с этой и решил пойти через Мануйлово болото. Я зимой уже здесь лазил. Ну как зимой, где-то в феврале, наверное, немного снимал видео, когда... перед Новым годом я был здесь, бродил. Ну вот, и потом с отцом ходили, мы чагу собирали. Придется все равно идти через кусты, ломиться, клещей собирать. Я без этого не могу. Вообще для меня вот пролазить по лесу — это самый лучший отдых. Вообще я без леса жить не могу. Но как-то получилось, что зимой у меня не было возможности. Вышел с болота, иду, бредю. Это ветер шумит или там кто-то бегает? Такое ощущение, что от меня кто-то убежал. Когда вышелся на просеку, я не успел это заснять. Вот, иду по просеке, уже немножко надоело клещей собирать. Уже штуки 4 снял с себя. Ветер шумит очень сильно в лесу, поэтому спокойное. Я думал, встречу кого-нибудь. Никого не увидел. Очень жаль. Так что двигаемся сейчас вон там, потом потихонечку заверну в лес. И я думаю, сегодня к озеру подойду, посмотрю, что с озером стало. Ёшкин матрешкин, вон козы. Все-таки встретил. Побежали только что, видно было. Вторая была. Вон вдалеке бежит. Вон через дорогу перебегает. 3 штучки. Прикольно. Я думаю, ни с кем не встречусь. Мне бы еще лосиху свою встретить, подругу свою. Давно уже не виделись. Продолжаю переться к озеру. С левой стороны там. О, лосиха. Вон пошла, красивая. Красавица, вон она. Блин, пойду за ней. Ёшкин матышкин, вон она стоит. Вон красавица, вон черное пятно. Ё-моё. Вон пошла. Вон красавица, вон черное пятно. Ё-моё. Вон прошла. Идет. Она, наверное, не одна. Я сейчас нарываюсь, конечно. Блин, ну чего я так ее не сфоткал? Вот иду лопуха, начинаю видео снимать, и кто-то пробежится. Все, она ушла. Вон. Их там 2. Их там куча целая. 1, 2, 3. Вон они бегут.
Офигеть! Целая стая лосей. Ха-ха-ха. Вот это поворот. Все, вы их не видели. Я штук 5 насчитал. Значит, она семью брела. Ё-моё. Вот это поворот, они не пугливые. Я лосей как-то заснял криво. Посмотрел, может быть. Короче, их там было где-то штук, наверное, 5. Насколько мой взгляд. Я думал, она одна. А потом смотрю, там еще несколько штук было. Ну, штук 5 точно где-то было. Вот так вот. Вот их следы даже. Вот они шли сюда. Вот. Там были молодые и здоровые. Но я с рогами не видел. По идее, сейчас лось должен рога сброшен рога быть. Попробую за ними пройду, посмотрю, может быть, что увижу. Они пошли вот туда, я там слышал, хрустели деревья. Они там сейчас будут как раз на той обороне, где лисья нора. Где я раньше видео всем снимал, где грибы собираю. Если бы я не закричал, ну как закричал, я громко заговорил просто. Я шел тихонечко. Думаю, дай сниму видео, как я уже, продвигаюсь к озеру. И только начал говорить, а она пошла. Как я не увидел? Вот представьте, какая маскировка у животных классная, что их не видно. Они меня подпустили, кстати, близко. Попробуй, может. Прибыл я на свою осеннюю полянку, где я курочек собирал. Нету их здесь. По следам они ломанули вон туда влево. Я знаю, там густой лес, они там сейчас будут отшиваться. Блин, зря поперся. Тоже горячку спорол, азарт сыграл. Думаю, может, еще увидимся. Я думаю, еще не раз увидимся с ними где-нибудь. Они пошли туда, сейчас там будут в гущаре и, скорее всего, по полю, может быть, пойдут кормиться. Здесь я собираю курочек зимой. Помните, ходил еще? Новым годом ходил. И даже в день Нового года ходил. В поход был у меня зимний, и я здесь находил курочек. Но сейчас уже их не будет. Здесь уже все, весна, поэтому скоро сморчки, строчки. А я двигаюсь к озеру, а то день не такой еще длинный пока что. Бабочки летают. Капустница желтая. Гуси летят. Вернулись. Небольшая стайка. Это говорит, что весна полноценно пришла. Все возвращаются к нам домой. Я уже боюсь разговаривать на камеру. Уже идешь, думаешь, сейчас опять заговорю, что-нибудь побежит. Это смешно, вот всегда так получается. То есть идешь тихонечко, никто. А как раз получается ветер мне в лицо, а с их стороны они меня не слышали. Потом близко подошли, они сами опешили. Сейчас иду вот путем, где я курочек собирал. Вот эта дуга. По осени еще и зимой практически. Свежую опять. Ну, для вида сделали, чтобы пожаров не было. С одной стороны, это хорошо, лист на беречь. Уже потихонечку подхожу к озеру. Идешь, сзади шумит, трещит что-нибудь. Обязательно такое ощущение, что кажется, с тобой кто-то идет или бежит. Я надеюсь, что не то получится. Не, так тогда уйду вот туда ближе к рядкам. Там на рядках уже что-нибудь получится.
Посмотрим, что сейчас с озером будет. Переключаемся. Сейчас осторожно подхожу к озеру. Там может кто-нибудь быть. Там уже вода. Сейчас сухо, поэтому пить хочется всем. Правда, внизу как слон. Но я же не на охоте сейчас, а на расслабоне. О, шиповник. Можно было бы чаю заварить. Он такой уже весь перемерзший. Блин, меня листья выдают. Я подкрадываюсь, а у меня шума столько, что все разбежится сейчас. Вон наш столик живой еще. Скамейку мою эти горе-охотники раздолбали, видимо. Я хочу сказать, что у нас тут же я до вечера побуду. И надо будет сваливать, потому что придут охотники сюда. Как в прошлом году или позапрошлом, я уже не помню. Их там было где-то около 3 человек. Палили тут по одной утке, как с пулемета. Попасть не могли. Горе-охотники. Я раньше охотился, один пуля, один дичь. А сейчас палят как с пулемета по озеру. Фу, я пришел. Скамейку мы разломали, он полностью. Вот это стоит. Юркина скамейка уже все. На полу сломанных. Либо помогли сломать. Но уже не такая. Стол еще живой. Дровишечки там наши наколотые. Кострище кто-то копал. И копался в нем. Прям видно, что уже разваливается. Фу, я на месте. Да, все-таки я погорячился сказать, что воды здесь вообще нет. Как бы вода есть. Вон, по кочкам хожу. Но у меня берцы очень классные. Они уже с какого? С 13-го года, наверное, у меня. То есть вообще живучие. Я просто офигел от этих берц. Сейчас уже 25-й год. То есть вообще шикарные берцы. Они выдерживают все. И зимой я в них ходил по снегу. Красота.
Я убрал, она не нужна. Дрова и так он все ломается. Как легко чистить, вот так вот. С верхушки, не с хвостика. С плесенью немножко. Так, одну почистили. Чеснок у нас есть домашний. То можно здесь оставлять, у нас гниет. Так, чеснок есть. Лук сейчас почищу. Что я заметил, я даже сейчас, пройдясь только по лесу, кашлянул только где-то пару раз. То есть дома у меня кашель прямо аж забивал. Я еще только выздоравливаю, неделя прошла. Я же на работу ходил, работал, на ногах приносил все, температуру и все это. И вот остался у меня бронхит, кашель еще немножко. Но в лесу я практически не кашлял. Я даже про него забыл, что это такое. Лук и поесть, и пожарить с луком. Так, что я сейчас сделаю? Я положу кирпичики. Вот так вот. Там как раз угольки в центре. Очень классный материал. Вот так вот немножко костер опустим, чтобы уже не выдувало его слишком. Бывал себе активированный. Наелся чего-нибудь в лесу. Вот, чтобы жарилось. Так, размешивать буду палочкой. Специально отрезал, не хочу ложкой. Здесь там плавится ручка. Вот сейчас пойдет. Жирок плавится и поджарить с лучком тушенку. Перекусить. Давно уж так не делал. Самое любимое мое блюдо. Что-то жира совсем мало с этой тушенки. Ох, жарко-то как. Итак, я готов к употреблению. Уже пожарил. Немножко лук чуть-чуть не дожарился, но в принципе он так стушился с большего. Так что думаю, сейчас хлебом с чайком я это все буду принимать. Это первая партия, я думаю, потом вторую сделаю, третью. Посижу, послушаю птичек, наслаждаюсь шикарнейшим пейзажем, который окружает меня вокруг. Костер мой немножко я разобрал. Сейчас забросил самые большие поленья. И они потихонечку тлеют, чтобы быстро не сгорали и мне меньше бегать с дровами. Так что всем приятного аппетита! Сейчас буду делать вторую партию. Уже
середина дня, уже к вечеру клонит солнце практически. Он скоро сядет уже к горизонту. Так что надо будет доесть хотя бы одну банку тушенки, напиться чаю и выдвигаться уже обратно домой. Где-то я слышал, что банки надо сжигать, типа они так быстрее разлагаются. Поэтому обпаливаю, забросил тушеночку. Сейчас вот жду, пока это все приготовится, вторая партия, покушаю и буду уже скоро выдвигаться домой. Так что, в принципе, если уже ничего снимать такого не буду. Всем заранее говорю спасибо за внимание и всем пока, до новых встреч.